Майдан. От ви знаєте, дивилися зі сльозами, ну, почали людей вбивати, масово почали виходити з партії регіонів. Ви Повіряєте, ми ждали всі, і я теж, щоб побачити Глазуновку, вийшов з партії регіонів. От, чому вони вийшли? Як президент нас покинув, правда покинув. Він повинен, повинен бути померти. Правильно загало? Всі здесь заграти чи померти. Це така доля. Ну, Взяв, що ця партія. От ми дуже хотіли, щоб ви з нею вийшли. Что касается расстрела, убийств, давайте мы еще подождем немножко и разберемся, кто стрелял и что происходило на Майдане. Потому что сегодня Яваков заявляет, что это была третья сила. Никто не знает, кто стрелял. И четко говорят, что это не те, которые были по одной, по вторую сторону баррикады. И вы меня сегодня уже сделали преступником, что расстреляли людей чуть не по моей линии. Ну вы так же сказали, вы же задаете вопрос. Неизвестно, кто стрелял, дай бог, чтобы разобрались. Где-то две недели назад была зарегистрирована постанова по расследованию данного случая. К сожалению, вот две недели, а никто не принимает решение, чтобы было создано ТСК и расследовали. Я вам могу привести один пример который ну, я лично пережил. В 9 часов утра 20 числа я был возле гостиницы Киев, шел в парламент. Мне позвонил Александр Юрьевич и говорит, что начал стрелять снайпер, 19 ребят из Беркута, Днепропетровского, лежат раненые, подъехать скорая не может. Ничего, говорит, вы же депутаты, помогите проехать, с депутатами говорите, заберите раненые. Мы когда начали подъезжать, Беркут уже весь убегал, убегал, потому что их просто отстреливали. Дальше, я так понимаю, я был в гуще этих событий. Еле успели развернуться. Дальше начали молодые люди там, все там самооборона начали бежать за Беркутом. Дальше начали снайперы стрелять по ним. Кто эти снайперы, которые начали стрелять по Беркуту? Потом побежали э, майдановцы, начали стрелять по ним. Давайте мы с этим разберемся. Давайте разберемся. Если вы говорите о том, что быть в какой партии, для меня я вам хочу сказать, что трусость и предательство это самое страшное. Понимаете, я не собираюсь предавать никого, кто за мной там партиец. Если бы я был там рядовой партией, я мог бы какое-то решение принять. Я не чувствую своей вины в том, что, извините, лидер, который капитан за кораблем, Бросил этот корабль, убежал куда-то, тогда что, всем членам команды повесить вывеску? Да, я чувствую вину, вину в том, что мы говорили о том, что происходит. Но, возможно, мы мало говорили, слабо говорили. Если бы вы записали полугодовую запись, которая была со всем правительством и с президентом, как разговаривали депутаты, то там столько было нецензурной брани и отношений к тому, что происходит в стране. Нас выслушали, сказали, мы исправимся, есть недостатки там внизу. Никто не сделал никаких выводов. То есть в любом случае я не снимаю с себя ответственность. Значит, слабо говорили, не так остро ставили вопрос. Но нельзя сегодня под одну черту подводить всех и говорить, все, вы оттуда выходите, отсюда выходите. Может и придет когда-то такое время, но в самый трудный момент. Убегает кто? Убегают крысы с корабля. И дай бог, чтобы с этой партии ушло и 50, а может и 70 процентов тех, кто прилип к ней ну так вот прилип, а дай бог, чтобы осталось нормальное целое тело. Если я увижу в дальнейшем, что вот сейчас партия не очистится, ничего в ней не произойдет, возможно, я и приму такое решение. Вот то, что вы узнали о министрах, то, что вы узнали о способе их жизни, я уже не говорю про нашего царя Петровича, вот не, не возбуждает вас в том, в том плане, чтобы как-то отдалиться все-таки от этих людей, дистанцироваться? Вы, вы знаете, дистанция... Между мной ну, и этими министрами, она такая далекая, что дальше дистанцироваться нечего. Ну, вот ну, я, я вас понимаю, партия. да. Партия одна, но только я вам не хочу уходясь. сказать: круг людей был совершенно другой, который партия, это, будем говорить, как. Средство, которое привело к власти, и дальше забыли и выбросили. Вот ну, мы же откровенно с вами говорим. Откровенно. Там уже дальше дистанцироваться некуда. Я вам хочу сказать, если бы вы, я стоял здесь, а здесь Януковича спросили, кто это такой, я уже второй раз он сказал, а я первый раз этого человека вижу. Ну дальше, куда мне дальше держать дистанцию? Ну куда? Ну куда? Я вам еще откровенно сказал, что если партия не очистится, не сделает выводы, я, возможно, приму такое решение. Но сегодня я человек, который... Народный депутат, меня избрали, да, я мажоритарщик, поддерживали рядовые партийцы. И сегодня быть как предатель, убежать куда-то неизвестно. Так как поступили там 100 наших регионалов, которые из фракции вышли, а в партии остались. Ну не, я не могу быть с двойным дном. Ну вот какое есть, нравится, не нравится. Вы не говорили, да. что вы должны мандат оставить? Нет. Нет так... Он говорил просто выйти из руководящей партии, о деятельности которой мы знаем очень много. много сейчас. И Нет, люди не просто мы так стоят на Майданах. Чем бы ни, было, кем бы ни был составлен этот сценарий, понимаете, людей достали. достали люди стали, правило. люди потеряли страх. И люди обвиняют полностью вы эту же. партию. Это ж понятно, да? А мы вас уважаем, мы знаем, как вы работали по конкретным вопросам. Потому у нас и возникает такой вопрос относительно этой вы можете обижаться. Нет, мы я не просто обижаться. говорим, что я... говорят те же избиратели. Я Паша, не обижаюсь, я не обижаюсь. Они говорят, нас обманывают. Мы не знали, как живет рядовой министр. Мы не знали, как живет Янукович. Мы не знали, как живет другой. Понимаете? То есть вы говорили нам одно, и вы нам говорили это, это не то, что о чем? у нас записано о все чем? о том, какая хорошая партия, как она хорошо руководит страной. А люди сейчас увидели совершенно другое. Поэтому мы вам задаем вопросы от людей. Ситуация получилась такая, что, в общем-то, немножко от вас информационный вакуум, потому что вы последний раз были у нас э, в, в ноябре месяце, это как раз перед теми событиями, которые были. Э, потом мы видели вас э, на голосованиях уже, э, когда уже, собственно, была рада, значит, э, мы видели, что вы не проголосовали за снятие Захарченко, э, то Вы были в зале, но не проголосовали. Ваша карточка была. Вот, это есть, ну, протоколы протокол, все. Надо, не может такого быть, вот. потому что за снятие. Ну, это, это, ну, так, надо, это, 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 это не критично. Да. Просто ну, вы сейчас говорили так вот негативно про Захарченко. Мне просто для себя было интересно, как ну прокомментировать, потому что вы не проголосовали в этот момент. Вопрос простой: все-таки о бюджете, потому что это, ну, это важно для страны, это важно для нас. Ваше понимание как человека, который, в общем-то, от народа там в самом, скажем так, в высоком, значит, законодательном уровне. То есть я так понимаю, проблемы бюджета начались не с революцией, как сейчас пытается кто-то еще, может быть, показать противник, я так понимаю есть. Я так понимаю, что это началось раньше. Ваши комментарии вот по этому поводу именно по бюджету по бюджету города, по бюджету страны, и куда делись деньги, которые в общем -то, вся страна зарабатывала, и как дальше быть теперь, главный вопрос. То, что касается вакуума, который у нас там был в определенное время, ну вы сами видели обстановку, что и суббота, в любой день с Киева не выезжать, нужно голосовать, ну обстановка в стране. Я, честно говоря, спланировал, вот у нас эта неделя Работа в округах и спланировал. Округ у меня большой, более 300 километров. Попробуй ко всем доехать. Я его спланировал сегодня один день пленарный, а потом снова в округах. Там кадровые вопросы. Я, честно, уже ничего не переносил, потому что и мне неудобно понимаю, что нужно приехать, посмотреть, какая обстановка. И уже переносить некуда следующей недели пленарная. Потому вот решил сегодня приехать. А вакуум вы сами видели то, что происходило. Я был все дни в парламенте. Даже в самые сложные дни, когда в него зайти было. Небезопасно и выйти, и все. Что касается бюджета. То, что проблемы начались, это же не секрет. Я зарово об этом рассказывал все, что денег нет. Кредит Международного валютного фонда на тех условиях, которых мы сегодня берем, никто брать не хотел. В России взяли кредит и договорились за цену на дешевый газ. Но, к сожалению... Ну как, к сожалению, может к лучшему, кто его знает, это на жизнь расставляет. 3 миллиарда кредита получили, остальных же денег никто не получил. Мы должны быть откровенны. И эти деньги, наверное, 3 миллиарда ушли на что? На зарплаты социальные выплаты бюджетникам, я не знаю, куда они ушли. Что касается бюджета прошлого года, давайте говорить откровенно, что он же был в социальной направленности. И в этом году социальная направленность он был до, и до его смены. Для того, чтобы он был в такой социальной направленности, для этого надо зарабатывать деньги надо, чтобы их, они были в бюджете, а не позычать, тратить их, а потом их же нет. Если бы вы помните, в прошлом году всегда же оппозиция говорила о том, что денег в бюджете полно, их половина воруется, не надо воровать, денег хватит. Но если их полно, не надо воровать и хватит, то зачем тогда мы сделали секвестр бюджета на 50 миллиардов? У меня вопрос. И в основном же мы сделали его по отношению к людям, к выплатам, а не к там, основным там, Программ несколько все-таки убрали и все. То есть это тоже вопрос. Если воровать никто уже не собирается, зачем? Можно заморозить. Но снижать, мы говорим о том, что мы оставили прожиточный минимум и заработную плату на уровне, мы ее повышать не будем. Но ведь никто не сказал второе, но не забывайте, в бюджете заложено 12% инфляции, то есть все это упадет, это заложено. Я за то, чтобы мы говорили правду. И вот мы на фракции сейчас, когда собирались, у нас некоторые депутаты говорят, смотрите, когда они в оппозиции, давайте законы социальные, давайте за то, я говорю, слушайте, давайте становиться наконец-то депутатами. Ну жизнь изменилась, прошла революция, погибли люди. Давайте, если это нормально, за это голосовать. Если это глупость, говорить, что это глупость. Чем пробраться из влады, из нашей МСЭБа, из депутатов, наших казковых богатых жовтоводцев, которые пришли, скажу кого, если мы выкладываем это видео в интернет, Напишуть одразу список прізвищ і хто чим володіє. Люди бояться. Чому? Революція пройшла, вони вже захищають народ. У нас в жовтих водах. Ви з ними ходите дорогувати за руку. Я... А їх тихо ненавлять жовтоводців. Чому? Я думаю, думаю желтоводцями розберечись, будуть вибори. Я думаю, що в парламент будуть вибори в Октябрі. І... Ну, я так думаю, и вообще-то правильно, если бы это произошло, почему правильно Но я скажу. Рады да, да треба, надо, не, не просто треба, их нужно проводить. Выбирайте, для того, чтобы не пенять на кого-то. Вот мне всегда задают, вот там власть плохая, за 20 с лишним лет ничего хорошего не сделали. Я всегда людям говорю одну. Надо начинать с себя. Какую власть выбираем, такая она и есть. А то мы ищем крайних. Сергей Николаевич, такой вопрос. Смотрите, 8 миллионов за прошлый год, не было ни Майдана, ничего. Городу должны, вот же, центральный. Это для нас большие деньги. А для тех, у кого нашли золотые слитки, миллиарды долларов, это не деньги вообще. Это да, сотни брат, таких брат, брат, не надо, надо обокрасть, чтобы вот такую гору насобирать долларов. Понимаете? Так вот как можно сделать так? Будут же у них изымать что-то, отдать тем несчастным людям, нищим, которые здесь вот нанизу, желтые воды, там, пятихатки, другие. Отдайте им эти они, деньги они, за они, прошлый все, год. все, что будет продано. Вот, сейчас будут продаваться резиденции, все уже принято решение. Ну, как принято, так заявлено. Я хочу сказать, что все резиденции, которые находятся в конче Заспи, ну так исполняющий обязанности президента, заявил о том, что будут их реализовывать. Вот, э, собственность, отдали в резиденцию Януковича. Что там будет, я не знаю те изъятия, которые происходят, вот золото, там, деньги, валюта, они же все поступают в бюджет. Но уже бюджетом распоряжается кабинет министров. Я не знаю, где сейчас самое больно печет и куда эти деньги отдать. Со своей стороны, вы же знаете, мы с вами же не первый год работаем. Я то, что сегодня позадавали вопросы, я буду стараться на всех уровнях понемножку высмыкивать. Я сегодня Почему сказал? Когда я открыл новый бюджет, я боялся, что вообще программу вычеркнул. Я глянул, что все социальные остались, да еще около трех миллионов капитальных выдатков. Я думаю, с ума сойти. Я даже сам не ожидал, что при таком секвестере это останется. Остальные, ну будем работать. Сейчас будет тяжелее работать. Ну, я так думаю, тяжелее. Почему? К сожалению, те заявления, которые сегодня сказали, что даем вам 13, сколько миллиардов. Вы же видите, как относятся и американцы, и европейцы. Одно дело давать, а второе дело говорить. Обещаю. То есть да, обещать. Оно не все так просто.